Дело в том, что у вас сейчас собралось очень много участников. Поэтому если мы кого-то будем останавливаться, просим, останавливать, просим не обижаться или ну, нормально к этому подойти, потому что мы должны до темноты выехать с города Бердянска. Поэтому максимально работайте, а мы доброжелательно к вам отнесемся. Спасибо. Спасибо за поправочку. Все участники поняли, что жюри может в любой момент остановить или сказать, что одной песни будет достаточно. Итак, еще раз аплодисменты. Первому участнику всегда тяжело. На сцене Оксана Дубина с песней ⁇ Грая солнце ⁇ Встречаем! Щекровый, и начаешь нас любым i'm Оксана спасибо Дубина. Большое, спасибо большое. Вторую песню не надо.